Вы все это увидите. Это уже практически все доказано. Есть так не мои слова, а доказательная база. А где можно подивиться эту доказательную базу? В твою недогрузинскую камеру. А-а-а. разумеется. А -а -а. Он мне рассказывает, что его за 80 тысяч долларов готовы отбить от конвоя. Когда меня тащили, я был без носков, без трусов и без одежды. Что начальник СИЗО Чичкала преступник. Не боясь. Что мне говорит мой адвокат? Вот он сидит. Сергей Дмитриевич, вы не боитесь, что вас убьют? Дадут 10 тысяч долларов и убьют? Слово в слово я повторю. У Приморському районному суді міста Одеси продовжується розгляд обвинувального акту у відношенні Сергія Мірляна за замовним вбивство мешканця села Роксолани Одеської області. 3 лютого 2025 року колегія суддів розглянула клопотання прокурора про продовження міри запобіжного заходу обвинуваченому мірляну Сергію Дмитровичу ще на 60 діб. Суд задовольнив клопотання прокурора, але саме у судовому засіданні був виступ самого обвинувачення. Скільки ви мені дадите? Німного. Сколько? Сколько. Сколько? Сколько. Сколько? Не обмежуємо участь. З однойся камер, який преступник був пойман, проводя через границю 47 людей <проводил> <человек проводил> В кодемі. Він просидів місяця два. Денег там до утра, потому что все эти годы, что мы воюем, он водил этих людей. Уже он покупает машины в Чехии, заказал. Давайте на не, не говорят, что я плохой человек, меня там бьют, я специально. Все документы мы повернули, когда мы их продавать. Ну, вот двух слова я быстро скажу. И вот этого человека, извините, он мне рассказывает, что его за 80 тысяч долларов готовы отбить от конвоя. Я ему сказал, ты что, не нормально он говорит, Я не собираюсь идти на это. То есть там неправда, там правда. Но две машины уже заказали, создав группировку преступную, и я об этом заявляю э, ну, этому СИЗО, что ребята, смотрите, обратите внимание, и вследствие этого на меня идет нападение, а он такой паренек, ну, откровенно скажу с приветом. Он на меня напал, ударил меня. У меня было сотрясение мозга. Мне не оказали ни помощи, ничего. А вот реакция. Вот. Я вам скажу, я не сдержусь. Можно я не сдержусь. Я скажу на сегодня, что тот прокурор, который присутствовал на прошлом суде, он преступник. Все меня слышат. Вы снимаете? Преступник. Потому что суд, э -э ну тот первый суд, который был, он ему поручил расследовать то преступление, которое было совершено против меня и против моей семьи. Когда на меня напали, когда звонили на громкой связи, пять человек слышало, а он суду принес, что не подтвердилось ничего. А у меня есть доказательства. И я считаю, что таких людей надо сажать в тюрьму. Сегодня, если сделать томограмму, то покажет эти сломанные ребра и отбитую почку. А он сказал суду, что нет, не подтвердилось ничего. Это та, то начало преступности, которое происходило со мной в СИЗО. Начальник СИЗО, я сегодня говорю, вот при всех, и там в СИЗО, что начальник СИЗО Чичкала преступник. Не боясь. Что мне говорит мой адвокат? Вот он сидит. Сергей Дмитриевич, вы не боитесь, что вас убьют? Дадут 10 тысяч долларов и убьют. Слово в слово я повторю. А почему? Потому что я в Чичкале написал 5 заявлений. И на Красный Крест... И еще там о проблемах и так далее. И вследствие этого меня могут убить. Понимаете? Ни одно это заявление не было не зафиксировано, ничего. Я когда вдумываюсь, мне плохо становится. В чем наша страна? Преступник на преступнике. Понимаете? Мне есть... его здоровье, а? По сути хлопотания. -то по сути хлопотания. Вот вы помните, что было в субботу 6 декабря? Значит, за неделю до этого у меня забрали продукты диетические, которыми я пользовался, которые почти год поступали, и было все в порядке. Потом Чичкова дает команду, чтобы забрать эти продукты. Потом мне перестали давать таблетки санчасти около там, 10 дней. Но для сахара этого достаточно. То есть я делал заявку, молчат. Делал заявку, три раза я делал, это 6 дней получилось. Ну, я уже начал потом издаву, позвонил и так и так далее. Поэтому тогда у меня 6 числа, до 6 поднялся сахар. Плюс это сотрясение, что на меня напали. И, и это ж не я в больницу, меня скорая увезла. Он пришел, поверил, померил давление, то есть он говорит, его надо госпитализировать. Я и понятия не имел, что у меня 6 числа заканчивается мера содержания. Содержание. А в субботу у меня, кстати, вот смотрите, да? Мои слова подтверждают вот эти все датчики. Этот датчик, который был 7 числа, мерился сахар в зале суда. 18,4. Вам это о чем-то говорит? А мне говорит, когда 15, меня ни одна больница не забирала в КПЗ, потому что у меня сахар был 15. Никто не давал им разрешения. И пока аж на третьей больнице, сдавая анализы, не подделали анализ и не сказали 10. Почему я сидел в субботу в таком виде? Помните, да? В шлепанцах, без майки. Когда меня тащили, я был без носков, без трусов и без одежды. Это 8 этих, по-другому я их не называю. Подделав анализ, приходят они, ребята. Надо на суд. Я даже не знал, что в субботу суд. Я, я плохо себя чувствую, ребята, у меня сахар большой. А я за 10 минут до этого померил сахар. У меня был 16 с чем-то. Я говорю, да у меня сахар, я плохо себя чувствую. Две медсестры. Давайте мы вас померим. Меряют у меня сахар. И молчат. Я говорю, скажите, а сколько у меня сахар? Я спрашиваю у девочек, сколько у меня сахар? Они молчат. Я говорю, подождите, ну вы взяли сахар, скажите, сколько? Десять. И тут, помните, да, и тут Остапа понесло. Как же так? Вы врачи, ну они медсестры, и вы обманываете меня, то есть они меня обманули, что у меня 10 сахар. А у меня 16, я 10 минут как не Естественно, я сказал, я никуда не поеду. И тогда эти орки, так как я их называю, потому что это, у меня очень хорошие отношения. Вот есть три смены, это 12 человек. У меня нет ни с кем плохого отношения. Я даже скажу то, что не должен сказать. Давайте до хлопотания. Плачь. До хлопотания, до хлопотания. Я говорю о том, что происходит в СИЗО. А это очень важно. Значит, три дня я, назад. Я Если вам рассказать о отношению к контактам прокурора, просто вас продлить. Вы хотите Нет, я не я хочу, что продлевали, потому что прокурор совершил преступление. Здоровья, я здоровье почел уже. Ну так, так ребра вот поломаны. Давайте сделаем термограмму. Я готов сидеть здесь пожизненно, если хоть одно мое слово вранье. Вот, пожалуйста, датчики, все дела. Ну я не знаю, я не слышу, что ты говоришь. Дело в том, что если я говорю так эмоционально и веду себя это не говорит о том, что я здоров, понимаете? Вы не требуете ваших записников Конечно, они абсолютно правильно говорят, умные ребята. Я хотел бы, чтобы вы тоже ушли. Вот этот прибор, который мерили сахар, не это был, Ну так как-то может отдать куда-то, на проверку, на ну, что? Не надо на проверку. Не надо? Хорошо. Поэтому я... те действия, которые можно еще, я буквально. Нет, не... в... Дарача, ну, значит, Хотя бы минуту, нам очень важно. Ну, как там, как Начальник уже... с... С... СИЗО, СИЗО угрожает мне, понимаете? Да. Что он переведет меня в одиночную камеру, что он меня переведет в другое СИЗО. Ну куда это годится? А я точно знаю, что он преступник, что он участвовал в этом преступлении. Наступное заседание заплановано на 11 годину 26 -го лютого 2025 року. вы все это увидите. Это уже практически все доказано. Есть, так не слова, а доказательная база. Я хочу, чтобы вы уделили этому в внимание. А где можно поделиться этой доказательной базу? В твою недогрузинскую камеру. А, -а, -а. разумеется. Да. а, и говорит лично мне, повторяю слово слово, что его когда-нибудь люди грохнут, потому что он... За Он? Ну а за кого? Я же за тебя говорю. Потому что он чистый провокатор и все время людей провоцирует, провоцирует, провоцирует. Что люди готовы... Вот полиция, вы слышали меня? Не я, полиция. Можете верить, может нет. Может и нет. Это означает, что я добросовестно выполняю свою работу. Нет, Дмитрий, немного по-другому. Роман, варшинидзе. Alternativa WAR.